Сборка прямой перемычки из шамота. Подготовили мы все элементы, просверлили их. Вот. Затем я делаю вот такой, беру кусок доски, делаю здесь упор, сюда упор прикручиваю. Потом доску ставим вертикально и начинаем постепенно все нанизывать. Здесь вот делаем такую подкладочку. Когда мы нанизываем кирпич, мы ее убираем. После кирпича вставляем. Это актуально до середины примерно всей перемычки. Чтобы лишний раз они не болтались, не разъезжались и не падали. Тогда у нас все будет ровненько и аккуратно собираться.